Это Корнуолл, удивительное место на юге Англии. Сейчас уже вечереет, а мне хочется прочитать два стихотворения, но очень коротких. Это четверостишие из моей книги «Стена и ветер». Бывают долгие особенные дни, и листья тополя, увеличительные стекла, в огромных каплях притаились сны, и тишина, как дерево, промокла. И еще одно четверостишие. Листва и ветер, ветер и листва, и стая птиц над утренней рекой, усталая осенняя трава и воздух, оглушенный тишиной. You like Kenny? Kenny? No, wait for what? Kenny.